Как настроение? Здравствуйте. 19 сентября. Мы, как всегда, на эвакуации с нами наши партнеры. На наибольшим парком. Света Украина. Берем речи. А где речи ваши, бабуся. Деречи. речи? Бабусь, де речи. Не плачте, все буде добре. Зараз їдемо. Ні-ні, все добре. Ми бачили, що там прилетіло, але краще в безпеці. Все буде добре. Все, сідайте. Виплачуйтесь, я зручно вам там присине приставити. Так, все. Давай. Приєднати за вами. Сумки эти. брали первого человека маму с ребенком Сейчас будем ехать на другой адрес по Харьков мы за вами вы не хотите ехать да, вы не да, хотите да, уже не, пока все думают, да ну, другу езжу. Так вот ты ну, живешь какое то дают. Что Изначально. это да, не его вещи. Не, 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 не. 65, мы сегодня уехали. 55, ну, у нас да? еще его вещи несут. Давайте мы подождем. Давайте, собирайтесь. Сейчас, сейчас тогда мы. Только у нас 8, 8 вещей. И собачка с нами сегодня, да? Супер. машины в сборе сейчас будем рассредоточивать людей наш итальянский друг как вас зараз поднимут Мы уже выехали с Андрюхой, с народом, с нашим другом итальянцем. Мы уже в Шевченко. Сейчас пройдут ребята фильтрации, будем двигаться на Харьков. Вот все. Завтра едем. Мы эвакуировали людей все целы, сейчас довезем до Харькова мы уже на танке на пути. привезли людей все сейчас выгружаем вещи и будем готовиться к завтрашней поездке сегодня спасли 15 людей Все, счастливого пути вам. Берегите себя. Я чуть-чуть. Все, засниму. Все, берегите себя.